Из серии вот говорят, дождь пошел, но в понедельник. Вот говорят, что рано или поздно, а точнее нельзя сказать. Вас понять же невозможно, когда о сроках хочется узнать. Или что должен думать человек, когда сказали после дождичка в четверг. Ожидание ваше не прокиснет. Обещание выполним тогда, как и в прошлые года, когда рак на горке свистнет.